Друзі, ви взагалі бачили, що відбувається в світі? Путін з Трампом Путин, который всю жизнь рассказывал, что Америка наш лютый враг, прийде НАТО, это наши враги, они хотят захватить ресурсы в Украине и отправлять в Америку. Сейчас официально заявляя про то, как он с Трампом домовляется, чтобы они с Трампом, то есть Америка и Россия, добывали ресурсы в России и отправляли их в Америку. В том числе, как они будут делить ресурсы в Украине и на новых типа подконтрольных территориях Рашки, вместе с Америкой будут добывать там ресурсы и делить между блин, и между Америкой. Что они с этим будут делать? Друзья, это похоже на сон при температуре 39 просто. Ну, это в голову не вкладывается. Мне интересно, какое там лицо, мягко так сказать, у Москвы сейчас, таким всю жизнь рассказывали, что Америка враги, НАТО придут, нельзя, Россия в побе, победа, вперед. И тут Путин выходит и говорит, ну мы с Америкой решили ресурсы наши с Россией им туда в Америку отправлять, туда-сюда, вообще, это же такое. Это абсурд просто. В тот же момент зеля просто краса яйца зелья, видно, выношу. Скоро выборы и действительно гарни решение. Скажи, я не буду, не дуться, не гнуться я не буду. Ресурсы никому не отдам. Воюємо воюем дальше. Понял? Вот это гарное решение.